Движения у тебя все будут с ударами. Видишь, в чем уникальность? Из-за того, что я могу бить его по-разному, я могу быстро его сочетать с другими ударами. Во, вот она работа снизу. Выводи ручки, выводи. Во, во. Видишь, как просто все. Он сам ложится. Раз, вот сочетающийся, видишь, уже пошли серии. Видишь, боковой, снизу. Еще одно преимущество удара снизу – это быстрый удар.